Привет всем моим хорошим зрителям, подписчикам, ну и кто зашел просто на мой канал. Я давно обещала сделать еще один рецепт от простуды, но у меня не получалось. То чего-то не хватало, то тут вынуждена была уехать в срочном порядке. Сложилась так ситуация. Вот. Ну вот сейчас я все собрала и хочу вам показать этот рецепт. Вроде бы сейчас я уже, как говорится, дома и сделаю себе даже такую лепешку. Немножко, потому что я тоже простывшая. Короче, ложку меда. Вот. Столовая ложка меда. Горчица. Столовая ложка. Масло растительное. Ну, это для ребенка. Если взрослым, то можно не ложить. Но я уже покажу так, как есть. Столовая ложка масла. Так, все это сейчас перемешиваем. Это для того, чтобы вот растительное масло, чтобы если деткам делаете, чтобы оно не жгло. Я своим оставляла на ночь под марлечку, под салфеточку. И муки. И вот замешиваете такую лепешечку. Все ложится по столовой ложке. Кто-то еще добавляет в эту лепешку, добавляют еще есть сок алоэ. Ну, я не знаю, я никогда не делала раньше. Может быть, это и можно. Но я думаю, что это такой необходимости нету. Все. В общем, надо сейчас руками постараться вымесить. Такую лепешку не страшно оставлять, если вы ее поставите на даже на ночь. Вот. Ну, в общем, вот в таком вот виде она получается. Ее можно раскатать, ее можно размазать. Вот такая вот лепешечка. И ложите на грудь, на спинку ребенку. И прогреваете. Сверху тоже обмотать можно пленкой, завернуть. Вот. Ну, взрослому там сможете как-то одежкой или как-то полежать, может он часа 2-3, сколько выдержит. Вот такая вот лепешка очень хорошая от кашля, вообще от простуды. Вот я уже рассказывала в одном из роликов, что у меня дети, когда дитё заболевало чуть-чуть, я сразу вот делала вот такие лепешечки. И показывала еще вам лук с медом. Тоже очень хорошо обтирание делать. Лепешку эту не обязательно там пропаривать ребенка. Ну, если есть возможность, можно пропарить и положить эту лепешку. Вот. Но если, говорю, деткам делаете, то сначала сделайте вот марлечку, пускай примерно я покажу на салфетке, потом ложите лепешку и сверху уже тогда закрываете там пленочкой, чем-то еще. Ну, взрослым можно положить на тело. В общем, вот так. Все. На этом я закончу. Всем пока. До новых видео. Кто не подписан, чтобы не потерять мой канал, подписывайтесь. Я буду очень вам благодарна. Всем спасибо, что посмотрели. И ждите новых видео.